Знаете, что объединяет теорию эволюции и теория происхождения от Бога? То, что в обоих случаях получается человек. И если возвращаться к вопросу, что же нам делать, чтобы приспособиться к постоянно изменяющемуся миру и жить дальше, может быть, ответ очень простой. Может быть, нам просто нужно оставаться человеком. Ведь не просто же так мы им все стали. По любой из этих теорий. Надо просто оставаться человеком и относиться по-человечески и друг к другу, и к животным, и к природе. Может быть, тогда мы как-то сможем сохранить то, что есть, и не потерять это все.